хочешь слушать эту шутку из фильма? Ребенок нашел себе. Конечно. Правда, я в слишком большом раздрае, чтобы хохотать. Не будешь хохотать. Она не смешная. Если хочешь услышать, я скажу. Я в нетерпении. Сейчас. 3 помидора гуляют. Папа, мама и ребенок. Ребенок отстал. Отец помидор недоволен. Вернулся назад и как врежет ногой ему. Догоняй, кетчуп. Увидимся. Можешь говорить раз. Кетчуп. Олег выпустил мой побег. Я потерялся в пожаре моей души. Такой красивый мальчик. И я не знаю, Давай еще раз. Там громко. Это не важно. А ты как сказал? бегу назад, и далеко нам не уйти с тобой. Прости, прощай, не забывай меня. Если ты не сможешь простить меня, если ты не сможешь забыть меня, Потекло, потекло. Можно? Снимаешь? Есть что? Когда на слайде белое с красной смешивал, и потом на водочку перешел, а потом как в туалете. прости, прощай, не забывай меня. Может, русалочка так делала? Или старик у моря. Олег, сделай обзор на то, что тебе страшно. Вот эти вот мы заходим в пятерку. Мы выходим. Ну, вот так заходим в пятерку, тут такое. Ну, пиздец. А там домино то самое страшное. А что? Тут. Это очень странно выглядит. Я не знаю, что это за зона. Это, короче, построено на пивном заводе. На территории пивного завода, поэтому сначала ее не нашли. Секонд-хенд. Какая-то церквушка. Как будто бы дети не должны знать о таком. Это я намекаю. Нам не уйти. Прости, прощай, не забывай. Я жестока, это факт, но и ты убийца. У тебя душа как драк, ну а я как цвет. За кровь твою я не увижу. Уходи навеки, и войну я ненавижу. Люди словно реки, жизнь течет своим ключом. Это длится вечно, ты не виноват ни в чем. Все бесчеловечно, пусть кончается война. Так ведь будет лучше, чем прожить всю жизнь без сна под кровавой тучей. Я люблю